А я так ждал, надеялся и верил, что зазвенят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери, что зазвенят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые двери. Перчатки сышь прямо у меня, потом положишь их на подоконник. Я так замерз, скажешь, обогрей, и мне протянешь тянкие ладони. Я так замерз, скажешь, обогрей, и мне протянешь тянкие ладони. Я их возьму, и каждый наготов перецелую, сердцем согревая. О, если б ты шагнула наоборот, последние трамваи. О, если ты шагнула наоборот, на упад ушли последние трамваи. Не пришел, а я так ждал, надеялся и верил, что зазвенят опять колокола, и ты войдешь в распахнутые